Бульбашек. Вот он мой бульбашек. А вот у меня еще цветет один такой красавец. Дендробиум. Люблю я его. Цветет второй раз уже. В мае цвел, и апреле. И теперь опять. И вечно растет. Так, а вот он, вот этот бульбашек. Я его купила в марте в мексиканской палатке на выставке. Деленочка была, да? С усохшими корнями, естественно, да? И посадила его вот в такую корзину из папоротника. Там, короче, там воздух дышит, гуляет, насекомых тоже полно. Ай! Вот. Дно выложила вот таким мхом лесным. Но он таким тогда не был. Это он пророс. Насекомые побежало. Так. И посадила этот... Пришила я даже, потому что он же без корней, он не сидел. Пришила сам бульбаш и присыпала сверху всяким мусором. Тут, короче, мелкая кора, перлит, резанные корни папоротника, немного мха порезанного. Вот. Он сидел, брызгала всякими дополнительно витаминами всем, чтобы помочь расти. И поливала хорошо. Благо тогда погода позволяла, тепло, хорошо. Прям замачивала его. Ну, наши корни. А корни наши все. Вот. Вырос он сначала, дал вот эту бульбочку. Потом вот эти две. И он маленькая еще лезет, да? И бульбы надулись. Если я найду фотографии, покажу, он был сухарь. Просто. Вот. И вот те остальные бульбочки корнились хорошо. Вот последняя, она вылезла за горшок. И что-то пыжилось, никак у нее не получалось. Я ей пришила вот кусок. Просто сюда. И смотри. Корни поперли. Просто. Плохо туда вглубь видно. Они там, ну, в общем, короче, их там. Вот. А корни наши все. Вот такой товарищ. Вот так сейчас я тебя опять закрою. Расти хорошо. Надо вот еще лучше пришить это все дело. Вот так вот. Вот такой товарищ. Да? Ну вот у меня еще есть вот такой бульбаш. Это Фрости с кем-то. Флечелиам, по-моему. Тоже корзинка из папоротника. Внутри мох с корой. Сверху он пришит. Тоже сидел, думал. И он уже три роста. Но этот прям туда прет хорошо корни. И мох этот тоже со временем пророс. Прям вот не видно вот этих ниток, которыми я его туда пришивала. Он уже их зарос. Вот такой. И вот такое есть маленькая медуза. Тоже. Привыкаем, приживаем. Тоже совсем недавно я его купила. Ну вот так вот. Моя мельтония цветет. Он еще одна цветет. Мультинопсис или что оно там, я не знаю. Без конца цветет. Постоянно цветет. Тут новая бульба вылазит, подрастает, цветет. У нас опять цветоносами. Чудной товарищ. В общем, будут вопросы, задавай. Пока так.